Приветствую всех, дорогие друзья и гости канала Выживалова. Я его ведущий Артем. Сегодня я нахожусь в таком вот прекрасном весеннем дубовом лесу, где собираюсь выживать. Все, что я сегодня с собой взял для этого, скажем так, эксперимента, это вот свой походный нож для выживания, пила-струна и огниво. Это все, что мне сегодня необходимо и с чем я буду, как говорится, себя испытывать. Суть этого эксперимента заключается в том, чтобы показать вам, насколько реальное выживание отличается от каких-то постановок, от каких-то там бушкрафтерских приключений и прочей хуйни, где люди просто занимаются ебалой в лесу, куда они приходят с большим набором снаряжения, как правило, в основном. Даже если вы видите, что человек якобы там с каким-то ножичком для бушкрафта путешествует по лесам, строит себе какие-то укрытия и добывает пищу, ну, в 95% случаев это просто какая-то чепуха. То есть человек где-то реально за кадром имеет не все необходимое. Вода, еда, дополнительное снаряжение, аптечка и так далее, и так далее. В основном проблема выживание заключается в том, что реальность, она более суровая. Она намного суровее, чем кажется. Суть заключается в том, что на самом деле, ребят, в большинстве лесов нашей страны выжить практически невозможно. Как ни крути. Какими бы ты знаниями ни обладал, выжить очень и очень сложно. И дело в том, что, как правило, леса по-настоящему бедные. Я по-другому называю их пустыми лесами. В каком смысле пустыми? Где практически нет никакой дичи, где нет грибов, нет каких-то ягод, плодовых диких деревьев и так далее, и так далее. И в моем крае таких лесов, кстати, очень много. Вот сейчас я нахожусь в одном как раз-таки из таких лесов, где, по сути, если ты потерялся, выжить, ну, я не знаю, очень сложно. Реально очень сложно. Я сейчас вам это все продемонстрирую. Я пойду просто рандомно, буду ходить, бродить, пытаться найти что-то поесть, что-то попить и в целом выжить. Вот что самое главное. Я не буду строить никакое укрытие. Понятное дело, что это, скажем так, дело какой-то там очередности, то есть это совершенно не суть главное. Главное что? Что-то попить, что-то поесть. Все, в принципе, моя задача, она поставлена. Единственное, что мне остается, это искать какой-то подножный корм. Это какие-то коренья, какие-то личинки, жуки и прочая ерундень, которая находится непосредственно на земле, под листвой и так далее, под какими-то пнями. Да, конечно, можно поискать грибов, но не факт, что они здесь вообще есть. Как правило, в таких лесах грибы – это редкость. Да, есть в зависимости от области, в зависимости от времени года, от почвы и так далее, леса, которые содержат в себе достаточно большое разнообразие всяких полезных, скажем так, питательных, растительных видов пищи, но, к сожалению, также встречается достаточно много лесов, где нихуя нет абсолютно от слова совсем. Вот я нахожусь в таком лесу, где нет ничего. Все, что мне придется искать, опять же говорю, это какая-то падаль, которую придется есть. Потому что вариант мочкануть какую-то дичь очень и очень мизерный. Его, в принципе, не существует. В этом заключается основная проблема. То есть с нормальным мясом я по-любому отсюда не выйду, если выйду вообще. Вот обратите внимание, вот такой вот пенек, коих по лесу достаточно много. Что нужно делать? Естественно, нужно его перевернуть и посмотреть на наличие под ним всякой живности. Это может быть что угодно. Сороконожки, гусеницы, говно какое-то, кроличье, блядь, жуки, барабаны эти, сука, все подряд. Какие-то пауки, слизни, черви, личинки. Все это съедобно на самом деле. Если речь идет о выживании, это все съедобно. И в первую очередь я рассчитываю найти крупных личинок жука, либо носорога, либо оленя. Но чаще всего под пнем
можно найти личинки жука-носорога. Переворачиваем пенечек. Ака нахуй. И начинаем копошиться, смотреть, что можно найти съедобного. По факту нихуя, абсолютно ничего. А вот обратите внимание, интересно, яичко. Было яичко, непонятно чье. Даже зародыш, он походу сдох. К сожалению, не вылупился. Расколупываем буквально какой-то слой. Так чисто посмотреть. Если ничего нету, а тут нету нихуя, передвигаемся к следующему пню. Если бы пень был, скажем, очень трухлявый, его можно расковырять и посмотреть, вдруг личинки находятся там. Здесь пенек еще достаточно бодрый. Долбить его нет никакого смысла. Под пнем ничего нет. Двигаюсь дальше. С всевозможными травами ситуация немножко, скажем так, даже сложнее, чем с какими-то жуками и другой херней. Дело в том, что, в принципе, ни одно из корневищ, которое вы можете найти, не является как таковым нормальным продуктом, за счет которого вы сможете выжить. Да, их есть большинство можно, но в них находится большое количество не очень, скажем так, полезных для организма веществ. И, как правило, можно получить осложнения с желудком, какие-то отравления и так далее. В принципе, можно изучить всю эту тему, но я бы не советовал. Честно говоря, особо погода это не сделает. Вот это вот растение с вот этими вот фиолетово-синими цветочками. Сейчас я вам покажу. Я его аккуратненько извлеку из земли с помощью своего огромного ножа. У него, насколько я помню, съедобный корень. Если нам нужно чем-то питаться, соответственно, мы этот корень выкапываем. Обратите внимание на этот корень и ответьте мне на один вопрос. Вот этим можно наесться? Я думаю, что нет. Вот этот вот цветочек, я забыл, как эта хуйня называется. Я их, в принципе, внешне все различаю, вот эти вот подобные растения, но, к сожалению, просто не помню их названий, потому что их хер там запомнишь. Их просто тысячи. По факту корень его съедобный, но мы видим, что таким корнем мы никогда себя не прокормим никак. Это просто трата времени. Следующее съедобное растение, точнее растение, у которого съедобная корневая система. Сейчас я вам продемонстрирую его корни. И мы сделаем очередной вывод. Обратите внимание, вот такие вот корешочки. Их можно есть. Но рекомендуется делать что? Во-первых, желательно это все как-то обрабатывать. Лучше всего сварить. Но варить его нужно в чем? В воде, правильно? А где мы возьмем воду, когда мы выживаем? Это очень сложный вопрос. В принципе, нигде. Поэтому максимум, что с ними можно сделать, это как-то очистить и попробовать сожрать. Опять же, очень много побочных эффектов от этих корений. И нехуй их жрать без разбора. Их, в принципе, лучше вообще не употреблять. Какой бы вы ни были голодный, но от корневых вот этих вот причуд вам, скорее всего, станет еще хуже. И никакого положительного эффекта вы от этого не получите. Тем более, если вы не знаете этих трав, нехуй их вообще трогать. Нажретесь каких-нибудь транквилизаторов и сляжете через 10 метров от этого куста. Я сейчас попробую на вкус этот корешок. Ну, слегка сладковатый вкус. Ничем особо не выражен. Похож на, знаете, на редиску, которая не горькая, такая, никакая.
Фу, пошла ты. Фу, нахуй. Я вам, надеюсь, объяснил, что травы и коренья лучше в пищу не употреблять. Это, наверное, самый последний вариант. И вариант не самый лучший. Далеко не самый лучший. Перевернул очередной пенек, под которым пытаюсь найти какие-то личинки, каких-то жуков. К моему разочарованию здесь ничего нет, кроме. Я что-то нашел. Что это такое? Это какая-то личинка. Я даже не знаю, от чего эта личинка. Но я вижу, что в ней слишком много дерьма, то бишь земли. Есть личинки более жирные, более питательные. Опять же, те же личинки жука-носорога хотя бы. Эта личинка представляет из собой, грубо говоря, тоненький такой мешочек из кожи, набитый просто землей и трухой. Собственно, вот этим перегноем, которым она питается. Какой прок можно получить от такой личинки, если вы ее съедите? 0 миллионных %. То есть пичкать себя подобным дерьмом для выживания нет никакого смысла. Опять же, почему? Потому что профита вы с этого никакого не получите. В худшем случае, наоборот, вам там просто скрутит живот, и вы охуеете, где-то упадете, загнетесь, покатитесь под деревом там, и зайдете на нет, короче. Нужно выживать, как говорится, с умом и со смыслом. Понятное дело, что еды как бы и так нихуя нет. Но основной принцип заключается, чтобы найти что-то, хоть что-то более-менее питательное. Понимаете? Не какую-то вот чепуху маленькую. Эта погода не делает вообще, я опять же говорю, никакой, абсолютно. То есть вот что? Под всем пеньком была одна обыкновенная личинка. И то непонятно какого жука, какой породы и что это вообще такое. Питаться ей можно, но не нужно. Понятное дело, опять же говорю, толку. Тварь ебаная, как это в горло залетело. Как бы, блядь, дал. Я говорю, толку от этого никакого нет. То есть нам нужна более-менее вразумительная еда, ебаный в рот. Можно поискать вот такие вот старые деревья, трухлявые, которые уже безжизненные, и посмотреть под их корой. Также есть какие-то жуки, какие-то личинки, еще что-то. Все это может быть съедобно. Здесь я нашел пока что только каких-то маленьких муравьев. Это те ублюдки, которые, собственно, оккупировали данное дерево. И которые, скорее всего, сожрали любых личинок, которые здесь могли быть. И это очень важно. Если дерево заражено муравьями, шансы найти в нем какую-то съедобную личинку или жука сводятся к нулю. Это факт. То есть я, в принципе, занимаюсь херней, потому что я уже обнаружил муравьев, которые втащили, нахуй, сточили все, что можно было. Смотрите, что я, ребята, обнаружил своим зорким глазом. Вот такая вот прелесть. Видите вот эти вот красные грибочки? Они съедобны. Я, к сожалению, забыл, как они точно называются. Какая-то шляпа, блядь, красная. Вот они съедобны. Их как раз-таки в весеннее время года и собирают грибники. К сожалению, здесь их вот всего лишь ничего. Прямо немножко. Больше я их пока что нигде не видел. Можно даже попробовать на вкус, что это за гриб. Но есть большие риски, потому что сырыми я бы не советовал употреблять вообще никакие грибы.
Да хер его знает. Гриб, как бы. Вкуса, в принципе, не имеет, как и запаха, честно говоря. Нет, запах есть какой-то отдаленный гриб, да, напоминающий, а вот вкуса у него вообще нет никакого. Но, тем не менее, их можно будет с собой забрать и потом на костре хоть немножко поджарить. Уже что-то есть. Кстати, также вполне себе в пищу можно употреблять заболонь. Что такое заболонь? Заболонь – это слой древесины, который находится под внешней корой. Этот слой достаточно мягкий, и его можно попробовать хавать. Но, опять же, это такая себе нахуй еда, от которой вам, скажем так, ничего особо хорошего не светит. Дело в том, что это очень неприятная такая хавка. Она, как правило, очень горькая. И, в принципе, сами понимаете, да? То есть, смотрите, я счистил внешний слой коры, которую мы не съедаем. И вот эта вот мягенькая такая вот прослойка называется заболонью. То есть дальше идет древесина, она уже твердая, и ее мы не едим. А вот эту вот заболонь можно хавать. Давайте я вот попробую. Это у нас клен молодой. Ёбаное все, его же даже не прожуешь никак. Оно говно, блядь. Оно горькое, терпкое. Оно абсолютно никак не жуется. И я сомневаюсь, что этим можно как-то нормально питаться. Даже в условиях, когда ты потерялся. Обычно едят чаще всего березовую заболонь, либо сосновую. Как это ни странно, я представляю, что такое на вкус сосновая заболонь. Это же смола, это же сама по себе вот эта вот хвойная, да, вот это, экстракт этот невыносимый. Я даже не представляю, хуй его знает. Из этой заболони, как правило, делают какое-то подобие муки, либо ее варят, опять же. Я видел, даже готовят какие-то лепешки, там чуть ли не хлеб. Все из заболони. Но это, я скажу вам так, уровень, блядь, не то что выживания, это уровень какой-то нахуй безысходности, настолько хуёвый, что это, мне кажется, самое последнее реально, до чего можно докатиться. Даже в условиях, опять же говорю, вот этих вот каких-то дичайшего выживания. То есть это пиздец какая херня, полнейшая. Ясен хуй вам скрутит живот, и вы сдохнете, скорее всего, если будете питаться заболонью. Но я встретил вот такой вот пенечек, достаточно увесистый, ебаный рот, под которым может быть что-то съедобное. Сейчас я его одолею на раз-два. Хули там. Давай. Весит килограмм 120, наверное. Вот так. На первый взгляд тут вообще ничего нет. Но вот там на пеньке, на корнях, я что-то вижу. Не знаю, что это. Сейчас посмотрим. Может, что-то съедобное. Так. Что это было? Это, ребятки, крыло какого-то жука, который давно помер. Давайте рассмотрим. А вот это какая-то, видите, подстилочка вот такая накрошена, мелкая. Здесь либо гнездо было, скорее всего, какой-то птички, либо что-то такое. И вот все, что она натаскала, вот это вот очень мелкая трава, она как пух. Напоминает вот вату, понимаете? То есть вот это идеальный труд для того, чтобы добывать огонь. Вот эту вот херню по возможности набивайте там себе в карман и носите с собой. Потому что лучше, в принципе, ничего вы не найдете. Особенно если в лесу нет березы. Без березовой коры вот в таком лесу добыть огонь с помощью огнева очень и очень сложно.
потому что очень сложно найти достойный труд. Если нашли вот такую вот херню, забирайте с собой. Я сейчас раскопаю немножко и сразу же, кстати, вам продемонстрирую, как легко добывается огонь вот в такой вот мягенькой чепухе. Там что-то как-то глубоко, прям пиздец. Что-то, может, что-то там и есть. Хотя бы труп какой-нибудь перепелки дайте пожрать-то, блядь, хоть что-нибудь, заебал. Какие-то желудь 100-летней давности. Дупло тут было хорошенькое, я вам скажу. Но еды тут нет никакой. Уже давно тут никого нет. Сейчас покажу, как огонь добыть. Это очень и очень просто. С помощью вот этой вот херни, которая натаскала эта тварь. Сейчас буквально за несколько секунд я раздобуду огонь. Сука, тлеет, а. Тлела и протлела, блядь. Да чтоб тебя. Обычно это намного быстрее получается в таком труте шикарном. Блядь. Да ёбаное ты все! Гори, блядь! Сука, заебала. Рука, блядь, затекла, сука. Кстати, пока не забыл, если будете острием ножа вот так вот дрочить огниво, вам когда-нибудь пизды дадут, если это кто-то увидит из нормальных профессионалов. Мне можно, у меня клинок хороший, ему хуй что делается. Но все равно чаще всего так не делайте. Да ты заебала меня уже. Блядь. Я просто не могу высекать другой стороной искру, потому что здесь нет нормальных острых граней. Чаще всего у нормального ножа для бушкрафта грани всегда острые, грубые. Вот это насос! Заебать решила, а что ли меня? Как я буду готовить еду? Ори, блядь. Сучья падла. Вы не обращайте внимания, я психую иногда просто. Блядь, горело вроде, сука. Да, блядь, это сука, а. Я сейчас разъебашу этот лес. В щепки, нахуй, порублю на дрова все тут, нахуй. Я его выкорчиваю, блядь. Да, сука, ты ебаная задача, ты нерешаемая, а? Вот так вот, понимаете, вот так бывает. Вот на самом деле, вот из таких моментов складывается выживание. То есть настоящее выживание, понимаете? Когда ты знаешь, как делать, что надо делать, а оно не работает, нахуй. Вот, понимаете? Не работает. Одно дело знать какую-то теорию, другое дело уметь что-то делать. Даже если ты и умеешь, не факт, что это постоянно будет повторяться так же успешно. Это шикарнейший труд, ребят. Лучше ничего в лесу вы не найдете вот в таком. Чем гнездо это пизды. И тем не менее, сколько я тут уже сижу, оно не разгорается. Уже если эта чепуха не разгорается, то другое точно ничего не разгорится у вас.
заебал. Да ты разведешься, блядь, или нет? Сука. Ну загорелась же, блядь. Ну! Потухла нахуй. Ебань копс, а. Ты чё орёшь там, блядь? Да, блядь, горит ты. А хули он загорается и сразу тухнет, блядь, и все. Ебаный ты пень, блядь! Ебаный ты шо... Попытка найти под очередными пеньками что-нибудь съедобное. Я, конечно же, все это не снимаю на кадр, но я этих пеньков уже перевернул огромное количество, ребята. И ничего съедобного под ними, к сожалению, пока что не нашел. Никаких личинок, ни жуков, ничего вообще. Кроме дождевых червей, которые, в принципе, хоть и съедобные, но идут в пищу в самый последний момент. Потому как жрать там, по сути, тоже абсолютно нечего. Дождевой червь, в принципе, состоит из одной кожи и земли, которую он ест и перерабатывает. Насытиться вы ими не насытитесь. Плюс ко всему это очень мерзко, согласитесь, жрать дождевых червей. Ну или просто каких-то навозных там. Одно другого не лучше. Вот опять пень вскрыл. Никаких личинок, ничего такого хорошего, съедобного здесь нет абсолютно. Вот так вот и выживаем. Вот так вот и выживаем. Идем дальше. Как вариант, можно питаться, конечно же, и всякими молодыми побегами, листочками, которые только-только вот начинают разворачиваться. И пока они не окрепли, не огрубели, не набрали свой вот этот экстракт горечи там и прочей чепухи, их, в принципе, все это можно есть. Вот молодые кленовые листочки даже не имеют горечи. Они достаточно приятные на вкус. Ну, как сказать, приятные, обыкновенные. По крайней мере, не противно. Ими можно питаться. Хотя бы это на какой-то промежуток времени составит для вас кормовую базу. Кстати, немножко отдает щавелем. Только щавель кислый. Ну, а вот это вот что-то такое похожее. Также можно есть и дубовые желуди. Но с ними тоже история неоднозначная. Зеленые есть нельзя, потому как там много дубильных веществ. У вас будут проблемы с желудком. И ничего хорошего из этого не будет. Они очень горькие, очень горькие. Можно есть уже созревшие. Опять же, все зависит от времени года. Допустим, сейчас весна, жрать нечего, понимаете? Ну, я имею в виду по желудям. Новых нет, а прошлогодние практически все гнилые. Поэтому не вариант. Тут же еще, понимаете, в чем смысл? Многое зависит от времени года. Если вы зимой потеряетесь в лесу, вы сдохнете. 99,9%. Если теряетесь весной, летом, осенью, есть какие-то шансы выживать. Особенно осенью, когда в лесу много различных грибов. Сейчас весна, грибов как таковых очень мало. Да, есть определенные виды, которые растут то там, блядь, то сям. Там кто-то целыми корзинами, машинами их собирает, вывозит. Но это, блядь, история про грибные места, которые люди уже знают не один десяток лет. Про определенные области, опять же, про определенные леса. Вот лес, в котором я нахожусь, сколько я здесь уже хожу, я нашел только несколько
вот этих вот красных грибочков. Забыл их название, оно мне нахуй не нужно, если честно. Я просто знаю, что они съедобны. И все. Никаких больше грибов я здесь не нахожу. Вот такой вот смысл. То есть, если вообще нихуя нет, можно жрать какие-то молодые побеги и листья. Другого варианта пока что я не встречаю. И, к слову, о тех же ловушках на животину, там еще что-то, охота какая-то, блядь, придите в себя. Какие нахуй с вас там ловушки, охота? Я вас умоляю. Посмотрите на лес, посмотрите. У вас есть нож, в лучшем случае. Вы никого здесь не догоните. Догонят только вас, как вариант. А вы никого не догоните. Поэтому какие-то там ловушки. Из какого хера ты будешь эти ловушки тут делать? Ну, из какого? Из своих шнурков? Из чего? Распустишь там свои штаны или свитер? Давайте не будем страдать этой чепухой, блядь. Это другой уровень. И уровень это не выживание. Это уровень охоты. И добычи определенной животины. Но не выживание. Это немножко другое. Было бы неплохо все, что тут можно, в принципе, поймать, это какого-нибудь ползучего гада, то есть змею. Но, к сожалению, я уже сколько хожу, также змей я не нашел, никаких пока что. Была бы змея, я бы ее замочил и сожрал бы. На костре бы поджарил и сожрал. Но, к сожалению, пока что не встречается. Поэтому сейчас пойду дальше, буду что-то искать. Мне, наконец-таки, улыбнулась удача. Здесь спариваются жуки, так называемые солдатики. Знаете таких? Иди сюда. Иди сюда. Вот, обратите внимание. Вот такие вот красненькие жучочки. Знаете таких? Ну, наверняка каждый из вас видел. Вот их можно употреблять в пищу. Они никакие на вкус. Соответственно, отвращения это не вызывает. Их можно смело есть. Вот такие вот упавшие, сгнившие давно деревья, пеньки. Прям в труху. Это очень, скажем так, перспективное место, где могут быть личинки, какие-то жуки и так далее. Также здесь могут быть и змеи, которые могут вас въебать. Так что аккуратнее. Просто нашли, ножичком вот так вот раз и разваливайте потихоньку всю эту груду. И смотрите, чтобы нигде не выскочила змея. Если змея выскакивает, сразу и голову ей отрезаете, понятно? Только не проморгайте момент. Нехуй зевать. Ну, в моем случае, вроде бы тут змей нет. Как и, к сожалению, личинок, похоже, тоже нет. Какого хуя? Чем я должен питаться? Одними солдатиками, что ли? Не, ну реально. Где хоть что-то съедобное тут есть вообще? В этом гребаном лесу. Я ни хера не вижу вообще. Ничего. Как это вот, по сути, понимаете, в трухлявом, в таком богатом для всякой живности месте нету вообще ничего. Вот эти какие-то гнезда подземные, я хуй пойму, кто их плетет. Это что, змеи, что ли, так делают? Опять вот эта вот труха какая-то. Под землей, под пеньком получается. Не птицы же это делают так в земле. К сожалению, ничего нет. Пустота. Я начинаю уже хотеть есть. Реально начинается серьезное выживание. Не на жизнь, а на смерть, как говорится, борьба идет. Стоять нахуй. Сука, какой-то шмель вылетел. Очередной пень.
Я уже не знаю, какой по счету он, но уже достаточно много я их перевернул, и снова пусто. Снова, ребята, жрать тут нечего вообще. Вообще нечего есть. Огорчает меня это все уже. Ну вот, пожалуй, и все, друзья. На этой грустной ноте я заканчиваю свое выживание. Все мы прекрасно понимаем, что реальность, она абсолютно другая. Понятное дело, что я не собирался здесь бродить сутки, 2 или 3 суток, по одной простой причине, что потому что выжить здесь практически невозможно. Да, я бы, конечно, что-то бы пожрал, как всегда, каких-то жуков, нашел бы этих гребаных личинок где-то под пнями, что-то, возможно, какие-то грибы еще бы подыскал. Воды здесь нету вообще никакой. Да, рано утром выпала бы роса, я бы ее собрал, хоть что-то бы из воды, как говорится, получилось бы. И, в принципе, все. Не знаю, дичь, мочкануть какую-то дичь, это на уровне фантастики, в принципе. Потому как ее здесь очень мало. Опять же говорю, все зависит от местности, где вы находитесь. Да хули ты летаешь, заебала, ты привязалась, блядь. Все зависит от местности. Когда мы смотрим разных супер выживальщиков, охотников со стажем 50-летним, там каких-то вот этих вот супер таких хунтеров, блядь, которые в тайге выживают, заметьте, в тайге, у нас складывается такое впечатление, что это не так уж и сложно. Там вот эти ягоды поел, там вот какая-то речушка, там можно рыбы как-то наловить, тут зверят целым вагон, тут какие-то селки поставил, что-то она там колоебится, это все попадается, само, блядь, умирает, само жарится и варится, блядь, и в рот тебе еще попадает. Грибов, каких хочешь, на любой вкус, цвет, как говорится. Всего валом. Выживай, блядь, не хочу. Вот. И складывается впечатление, что это не так уж и сложно. Но я для чего вам, собственно, уже, наверное, не первый раз показываю вот такие вот условия, вот такую вот обстановку совершенно других лесов, коих у нас очень много в стране. Для того, чтобы вы понимали, что реальность, вот такая реальность, в которой оказался я, и может оказаться любой из нас, она очень суровая. Это пустые леса, в которых ничего нет, и выжить, в принципе, невозможно. Есть достаточно много и сосновых лесов, которые тоже считаются пустыми условно. В них вы ничего не найдете. И вся сложность заключается в этом, в том, что в них ничего нет. Вот сколько ни ходи, сколько ты что тут не ищи, не охоться, хуй с два. Ты практически ничего не находишь. А это обозначает, что ты, в принципе, сдох. Потому что ты не питаешься и не пьешь. Вот и вся правда. Я походил здесь часика 3 сегодня, наверное. За 3 часа поисков, активных поисков, я съел несколько солдатиков. 1 корешок невкусный. И пару листочков. Да, конечно же, можно было обожраться этой травы какой-нибудь. И хер с ним. Потом бы у меня скрутило живот. Я бы упал, корчился от боли, наверное, бы проблевался, потерял много влаги за счет этого. И мои деньки, они бы скоротались еще быстрее. Вот как итог. Поэтому, ребята, будьте немного реалистичней. И всегда помните о том, что выживание – это не бушкрафт, это не походы в лес, это не туристические приключения,
это не охота, это не рыбалка. Это совершенно другой жанр, понимаете? Это вообще другая степь. Выживание – это на пределе человеческих возможностей, непредвиденная какая-то непредсказуемая ситуация, форс-мажор, в который ты попал. И чаще всего может даже оказаться так, что у вас с собой никакого ножа не будет. А если у вас и ножа-то с собой не будет, это полный пиздец. Вы там сгинете меньше, чем за 2 суток. Ведь по статистике, как знаете, если человека 3 суток не находят, то, скорее всего, шансы его найти уже близятся к нулю. Почему? Ну, потому что человек, скорее всего, либо чем-то отравился, он думал, что-то сожрет, хотя бы что-то, как говорится, будет в животе булькать. Ну, по факту он съедает и травится. Либо просто не находит никакой воды и умирает от обезвоживания. Все. Если бы это все так было радужно, и лес был бы кормильцем, да никто бы не умирал. Ну, заблудился ты и заблудился. Проходил там месяц, 2, 3, год, нахуй, вышел с такой бородой, блядь. Хули вот такая бицуха уже от того, что ты пеньки переворачивал, блядь, целый год. И все, на белке, блядь, на личинках расперла нормально. Крылья вот такие уже, блядь, бодаешь, ходишь, дубы, нахуй. Но нет же, лес, он не кормит. Тайга, да, тайга, может быть, и кормит. И то тех людей, которые умеют и знают, как это делать, что добывать, что можно, где нельзя. Для основной массы людей лес это зеленый ад. Они здесь просто умирают. Вот такая реальность. Без шуток. Тут вообще нахуй не весело. Вообще не весело. Здесь можно отдохнуть, подышать свежим воздухом, послушать птичек, посмотреть, как жуки летают. Тут такая тишина своеобразная, да, умиротворение приходит. Ты чувствуешь себя каким-то свободным, максимально счастливым человеком от всей этой городской суеты. Но это пока ты приехал, у тебя машина вот тут в 50 метрах стоит, у тебя с собой еда, вода, ты прекрасно знаешь, что ты сейчас погуляешь, тут отдохнешь и поедешь домой. В других же случаях лес – это убийца, к сожалению. И также стоит отметить, естественно, что обитатели лесные, а это не только живые существа, очень не любят людей. Очень не любят. И оказаться в лесу ночью без какого-либо освещения, без какого-либо оружия для самообороны, и тем более одному, я бы никому не пожелал. Это реально страшная херня. Вот сейчас там что-то орет, по звуку напоминает косулю. Даже если я пойду и захочу ее добыть себе на пропитание, шансов у меня практически нет никаких. Потому что у меня с собой только нож. И бегаю я, к сожалению, не 100 километров в час. Тем более по вот такой вот заросшей лесной местности. Так что так, ребят. Это вся реальность настоящего выживания. Ждем новых видео. До новых встреч.